ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Понедельник, 11:30, полигон ДСААФ. Стартуют соревнования по скоростному маневрированию к 23 февраля. В начале небольшой осмотр автомобилей и почти сразу первый заезд. Общее число участников – 21 машина. Трассу подготовили чуть более запутанную, чем обычно. Сразу и не запомнишь. Змейка, петля, так называемое солнышко, поворот на 360 градусов вокруг конуса, заезд передним и задним ходом в гараж. Сложность элементов не одинакова. Свои нюансы вносит и характеристики машины. Например, выполнить крутой разворот проще на заднем приводе, да, с помощью пробуксовки. Соответственно, полному приводу будет сложнее такие упражнения выполнять. В среднем дистанцию проезжают за 1,5 минуты, но это если действовать осторожно и не слишком спешить. Организаторы соревнований ГИБДД ДСААФ и клуб смотра отвели каждому участнику 3 попытки. 1 тренировочная, 2 в зачет. Среди фаворитов есть и заядлые гонщики. Например, Иван Репин уже 3 года занимается автоспортом. Гоночную машину недавно повредил в Кирове, и сегодня выступать пришлось на обычной, неподготовленной. Не то, что будет сложнее, она просто-напросто будет не так, грубо говоря, тянуть. То бишь без блокировки это очень тяжело ехать, особенно по такому покрытию, которое сейчас замесит махом после первого заезда буквально. Но тут уже будет от мастерства вождения все зависит. Накануне соревнований многие действительно опасались, что зимнее маневрирование превратится в езду по снежной каше. Плюсовая температура сделала снег рыхлым. Уже после первого тренировочного заезда образовались ямы и наезженные колеи. Задачу это не упрощает, и тут все решает мастерство. Тем более, что призы заманчивы – автомобильные гаджеты от спонсоров и организаторов. Вскоре участникам и призерам соревнований представится еще один шанс испытать свое мастерство. Следующий турнир по скоростному маневрированию намечен на 8 марта.